Поехали. Камера. Да. Приветствую вас, дорогие посетители интернет-ресурсов замечательного дома «Апельсин». Хочу сообщить вам, что в этом замечательном месте я знакомлю гостей этого дома с невероятно интересным предметом — тибетской поющей чашей. Вот. Мы знакомимся, скажем так, не только слухом, но и телом, с тем, как чаша обогащает наше здоровье, духовное здоровье, телесное здоровье и различные другие сферы нашей жизни. Вот. С тибетской чашей я знакомлю не только в доме «Апельсин», но и в других городских условиях. Да, провожу различные обучающие курсы, провожу сеансы и так далее. Но я всегда рада приезжать сюда и делиться с людьми, которые сюда приезжают, и своим мастерством, и теплом, который дарит этот, на первый взгляд, холодный предмет, металлический предмет, но тем не менее дарит он только тепло. И хочу пожелать дому «Апельсин» дальнейшего развития, дальнейшего процветания, чтобы один апельсин превратился в огромную апельсиновую рощу, а может быть и лес. Да, чтобы из одного апельсина вырос апельсиновый город, вот, чтобы апельсин прибавлял в весе, в размере, насыщался цветом, соком, сладостью. Вот. И на долгие-долгие годы радовал нас своим приемом, своими гостями и своей теплотой. Спасибо. Приезжайте в дом практика «Апельсин». Буду рада вас здесь видеть и дарить свое мастерство и тепло чаши. Спасибо.